Вітаю, шановні глядачі. Донбас є одним з самих багатонаціональних регіонів України. Тож представники різних етносів сповідують різні релігії або не сповідують жодної. Про те, як населення наших земель вперше познайомилося з світовими релігіями, ми поговоримо сьогодні з нашими гостями. У нас у студії Ігор Анатолійович Козловський, кандидат історичних наук, президент центру релігієзнавчих досліджень та міжнародних духовних стосунків. Ми вітання. Дня. Також присутній Ілля Геннадійович Луковенко, кандидат історичних наук, віце-президент Центру релігієзнавчих досліджень та міжнародних духовних стосунків. Теж ми вітання, скажіть, пожалуйста, Ігор Анатолійович, що ж таке міровий релігія? Які імена? подразумевается под этим термином. Вы знаете, очень важно провести демаркацию в понимании, что такое мировая религия либо не мировая религия. Сложилось так исторически, что долгое время мы называли мировыми религиозными системами христианство массив весь, я бы сказал, такую огромную систему, в которую входят множество разных, так сказать, внутренних религиозных течений. Ислам и буддизм. Но сейчас все, все чаще и чаще в ученом мире среди религиоведов бытует мнение, что мировых религиозных систем значительно больше. Например, целый ряд исследователей насчитывает там 12 религиозных систем, больших и малых, которые вышли за пределы национальных границ. Это очень важно понимать, что такое мировая религия? Мировая ⁇ это значит та, которая утрачивает связь со своим этносом и становится так сказать, таким механизмом распространения среди представителей совершенно разных культур, совершенно разных этносов, конечно же добавляя что-то этим этносам из своего багажа, из своего арсенала. То есть происходит своеобразная такая имкультурация той или иной религиозной системы и сама религиозная система тоже обогащает тот или иной этнос. например, христианство, да, оно распространилось на очень большом пространстве, практически на всем земном шаре. Да. Не считая Но вместе с тем мы, мы прекрасно понимаем разницу, предположим, между испанским католицизмом, да, или шведским лютеранством. И это бросается в глаза. Но при всем том остается центральный момент – вера иисуса христа который базируется на священном тексте едином для ну приблизительно едином для всего этого христианского пространства а что касается той системы 12, о которой вы сказали, что же входит в нее, по но мнению современных ученых? Да. Туда могут входить, например, Вера бахаю. Почему? Потому что она уже наднациональная, она не связана, предположим, границами этноса. Сейчас даже сикхизм, который зародился в Индии и вроде бы в основном распространяется на территории региона Пинджаба, частично Кашмир, Джамму, но сейчас целый ряд исследователей считают его уже ненациональным, а выходящим за пределы. То есть есть целый ряд таких религиозных систем, которые мы можем зафиксировать в других частях земного шара. Предположим, на территории Донецкой области есть вайшнавские общины. Да? Это представители наших этносов, украинцы, русские, представители да. других этносов. Но корни имеют в вайшнавизме, который является частью опять же, огромного пространства индуизма. Но они уже вышли за пределы Индии. И поэтому многие считают тот же индуизм, условно мы называем словом индуизм, и как одна из ветвей вайшнавизм, есть и на территории, предположим, и нашего региона. Я встречал их и в Америке, мы можем их увидеть в Европе и так далее. Ну же, какая же религия возникла раньше других? Можно ли выделить такую, Илья Геннадьевич? Вы имеете в виду из мировых? Да, да давайте коснемся именно, именно. Но если брать классический вариант христианства, буддизма и ислам, то, конечно, буддизм хронологически первый. Но действительно получается так, что любая Мировая религия, да, которую мы называем мировой, которая вышла за рамки национальной, все равно в национальную возвращается, входя в то или иное, или становясь частью религиозной того или иного этноса, все равно вбирают в себя национальные черты. Почему мы и говорим, например, о там, украинское православии? Или, например, допустим, тот же Ислам, но Ислам, например, в Северной Африке. Отличается. Даже внутри в Северной Африки это будет да. разный ислам. Уже не говоря о том, что ислам, например, в Северной Африке это совсем не то, что ислам на территории, ну, например, Средней Азии. То есть взаимообогащение культуры и религии. Культуры, религии, этнических особенностей и так далее, и так далее. Именно в силу того, что они мировые и слишком на большом пространстве распространены среди огромного количества абсолютно непохожих друг на друга этносов, исповедующих и, и существующих в разных культурах, но не может так быть, что ислам везде один, не может так быть, что буддизм везде один, не может так быть даже и даже не только мировые любая национальная религия вроде бы как национальная, как ну, там тот же иудаизм, но все равно иудаизм, например, в странах Магриба иудаизм в Восточной Европе это две разные вещи. Абсолютно разные получается. Да. Ну, не абсолютно. Не относительно, абсолютно, но... Относительно. Да. Все относительно. Я только не хотел бы такую да. коррекцию сделать. Дело в том, что в самой сущности, например, тот же ислам, един. Но формы его реализа, формы проявления, формы служения, формы понимания, они, конечно же, рождаются внутри культурного тела. А культурный текст, как, или даже метод текст, можно сказать, он проявляет особенности культуры как личности. Вообще культура вообще можно представить в виде гиперличности, у которой есть свой характер, я бы сказал, свои реакции на те или иные моменты, события. Поэтому человек, который живет в Испании, конечно, будет эмоционально реагировать иначе, чем тот, который живет, предположим, в Финляндии. И это накладывает свой отпечаток. Даже как, например, многие наблюдают развитие христианства в странах Африки и замечают, что формы служения для нас необычные. И более этого могут даже вызывать у нас напряжение. Например? Ну, например, то радостное служение, сопровождаемое танцем. Да, во время богослужения для людей, которые привыкли, предположим, к богослужению более строгому танцевать во время богослужения это уже рассматривается как богохульство. Но они ссылаются, предположим, на опять же Ветхий Завет, ссылаются на того же пророка, на вернее на, на царя Давида, который создает такой комплекс как Псалмы Давида. Он в танце славил Господа. И вот они ссылаются на это и танцуют. Ну а как пришли, какой был путь к возникновению этих мировых религий? Первоначально была вера в кого и как от этого отошли? Вы знаете, это настолько разные системы. Одно, одно дело, когда мы говорим с вами об исламе и христианстве, это авраамические системы. Буддизм рождается в пространстве, которое мы называем хармические религиозные системы. А что это значит? Это те, которые мы условно используем слово религия, часто не совсем корректно применяя ее к той или иной системе мировидения, миропонимания, мироощущения. В буддизме нет понятия Бога. Да? В буддизме нет понятия души. Поэтому очень часто целый ряд тех особенностей, которые характерны, например, для аврамических систем, для христианства, для ислама, не могут быть использованы для понимания того же буддизма. Но что их может быть родник? Почему они становятся мировыми религиозными системами? А. Все они стоят на позициях равенства. То есть они уравнивают всех, в социальном плане уравнивают. Они уравнивают всех с точки зрения половых характеристик. То есть, другими словами, они говорят о том, что все, все религиозные системы, которые были до них, они основывались скорее на каком-то социальном устройстве общества, на стратификации общества. Поэтому чрезвычайно важно конечно же, с их точки зрения, вот этих первоначальных моментов учения, как христианства, так ислама, так и буддизма, это равенство всех для того, чтобы каждый человек мог быть спасен. То есть сатириологическая доктрина уравнивает всех. И это важно. Это дает возможность человеку, выходя за пределы, предположим, своей культуры, аналогичным образом взывать к другой культуре и говорить о том, что не важны, как в Библии написано, не с на Елена, ни все едины во Христе. Да? То есть, другими словами, не нация определяет, не сословие определяет твое спасение. А спасение твое определяет твоя вера и, естественно, благодать, если мы говорим языком христианства, исходящая от Господа. А языческие верования могли дать людям такую надежду на спасение да. либо такое равенство? Нет, вы знаете, когда мы произносим слово языческое, опять же в современном религиоведении очень осторожно оперируют этим термином, потому что слово язычество происходит от слова язык, то есть народ. И когда мы говорим слово языческое, значит этническое, присущее угу. данному народу. Это абсолютно условный термин, под которым скрываются совершенно, могут быть совершенно разные системы. От того же синтоизма, предположим, в Японии, до, предположим, тех же верований в Древней Греции. Но что их может роднить? Это форма часто самовыражения людей, рожденных в данной культуре. Как говорят, например, про синта японская, это способ ощущать себя японцем. То есть, другими словами, больше выражает наши национальные черты. И часто то, что мы называем языческие верования, они в большинстве своем не имеют акцента на учение они скорее делают акцент на поведение, которое удобно для данного социума. Вот я всегда говорю своим студентам, это такой пример. Однажды Кэмпбелл, Джозеф Кэмпбелл, один из известных культурологов, религиоведов 20 века, он присутствовал на Всемирном конгрессе религии в Токио. 1958 год. И был свидетелем такого разговора между католическим священником и синтоистским священнослужителем. И католический священник постоянно спрашивал синтоистского, в чем сущность вашего учения. Тот долгое время не мог ответить на этот вопрос, потом, смущаясь, сказал, у нас нет учения. Тот спросил, как нет учения? Он говорит, мы просто танцуем. Понимаете, то есть акцент смещается на действие, на поведение, Которая отда... и получает одобрение в данном социуме, данного этноса. Поэтому это отличается от развитых систем в виде христианства, в виде ислама. Здесь уже развито учение о спасении. Там нет учения о спасении, не от чего спасаться. Нужно просто жить здесь, в этом мире. А здесь уже появляется учение о спасении от этой жизни или внутри этой жизни. Это совсем другая, другая позиция. Но если мы будем говорить о географии распространения этих религий, с чем же связано, что христианство стало столь популярно в Европе, Илья Геннадьевич? Христианство стало в Евро... не, не только в Европе... Ну, но в первую очередь общину... в Европе, а потом уже ну, и в первоначально, первоначально на территории Ближнего Востока, потом на территории, в Северной том числе, Африки. Европы, Северной Африки. Но это связано со многими факторами, связанными и с вот тем пространством Римской империи, внутри которого сначала появлялись первые общины, но потом оно выходит из за пределы империи, вплоть до Индии и, и так далее. И связано... Вот с тем, с теми людьми, которые несли эту новую веру, да, и постепенно, вот, росточек за росточком, обращая людей, даже целые народы. У каждого своя будет история христианства. У каждого этноса, у каждого государства своя история христианская, принятие этого христианства, превращение его в свою религию, жизни в ней на протяжении этих ну, двух тысяч лет. Конечно, будут какие-то общие моменты, но это надо брать каждую территорию, каждый народ, каждое государство и рассматривать это. Это процесс очень долгий. Нет, есть закономерности, но, конечно. Но закономерности есть, есть да. да. Но в целом это, конечно, очень много таких нюансов, которые но если мы коснемся выбора князей Киевской Руси, это была все-таки в какой-то степени закономерность или были варианты? Могла Русь исповедовать, начать ислам или какую-то еще из религий? Да, конечно, всегда есть, всегда есть выбор. Тем более, что на территории Восточной Европы к этому времени существовало уже достаточно крупное исламское государство – Волжская Булгария и Волжская болгария уже показывала свои успехи. Это помогло на территории, опять же, достаточно сложно этнически сформировать достаточно мощное единое государство. Объединить их этой религией. Да, да, да. Вот это один из факторов, как раз связанный с распространением мировых религиозных систем. Объединяющий фактор разных людей. Ведь Киевская Русь, условное название Киевская Русь, славяне доминируют, но примерно 60, ну максимум 65 процентов. Остальная масса населения ведь не славянская. Здесь живут финские народы, Мордва, Мере, Черемис, чуть белоглазая. Здесь живут балтские народы, от Галяди начиная до Жмуди. То есть разные этносы и даже славяне, ведь на самом деле множество славянских племен. Мы знаем,